Поэт Виктор Коваль умер на 74-м году жизни, сообщил 1 февраля его коллега по поэтической группе, альманах-поэт Сергей Гондлевский. Витя Коваль. Заочно представляя Коваля какому-нибудь новому знакомому, я говорил, что доведись мне объяснять инопланетянину или ребенку смысл слова «талант», проще было бы показать ему Витю. «Соболезнования родным и всем нам», — написал Гондлевский на своей странице в Facebook. О причинах смерти не сообщается. Виктор Коваль, поэт и прозаик, член Союза писателей Москвы и Союза художников России. Родился в 1947 году в Москве, в детстве снимался в кино. Окончил художественно-графический факультет Московского полиграфического института, рисовал иллюстрации для книг и журналов. Писать стихи начал с 1970-х годов, был участником поэтической группы «Альманах» вместе с Михаилом Айзенбергом, Львом Рубинштейном и другими. Автор 4 поэтических книг. Член Союза художников России, член Союза писателей Москвы. В 2007 году был удостоен премии «Золотой теленок литературной газеты» клуба «12 стульев».